Что у него откуда-то привел какой-то пенсионер, он в данное время является заместителем председателя правительства, который курирует именно вопрос по защите прав человека, Джафаров. Инвалид, абсолютно пенсионер, оказывается, за неумение работать с людьми, председатель правительства во главе, а люди страдают так. А Васильев это не видит. Васильев должен принимать каждому регионе, должен ходить вот так. Он не лучше меня, потому что я все-таки международный человек. Я. А почему Василий не может ходить вот так? Они обязаны ходить так. Да, видишь, наши делали туда, это же опять-таки коррупционный университет, который идет от района. Нам такой глава республики на сегодняшний день, я считаю, не нужно. Почему? Потому что его отправил сюда на благо людей работать. Они сюда пришел спать и болтолог занимается. Говорит, что у меня республика, и всем собирает это всякие жаргоны, всякомерно. Он говорит, вот который он посадил этих людей. Даже человек, который воровали 100-200 миллионов, ему дает 2 года условно. А что он делает тогда, получается? Никакого закона нет, никакого сдвига нет. Формально сажает этих людей, а люди, которые воровали 300 миллионов, им дает 2 года условно. А который, если 1 рубль воровал простой человек, ему дают 15 лет. Это разве закон? Это не закон. За то, что христиане, когда кредит открывали, был поветхом жилье, прокуратура, Следственный комитет, МВД, Следственное правительство, все это глаза закрыли. Упущение это. Да, христиане... Правоохранительные органы республики не работают во главе председателя Верховного суда. Я недавно был у председателя Верховного суда. Я ему задаю вопрос, уважаемый председатель Верховного суда Республики Дагестан, расскажите, пожалуйста, цель приезда вас сюда. Он мне задает вопрос, вы, говорит, сюда пришел к волшебнику, или же, говорит, должностному лицу. Он себя возобновил как волшебник. Какой он волшебник? Вы посмотрите, Кизилёрте, какие судебные органы у вас здесь работают. Вот в городском суде посмотри, какие судьи там работают. А в районный суд посмотри, какие судьи у вас работают. Они работают на благо людей, на благо чиновников. Да. А разве можно, вот законное основание, первый заместитель прокурора района брат, а глава администрации района брат? Насчет этого тоже хотел. У меня поветхом жилье признан непригодным для проживания жилья мой дом. И что он заключает? 6 сентября 2013 года. Я с этим заявлением после признания этого дома негодные проживания и какая результат? Я обращался в район лично Шабанову. И что говорит он? Письменной форме несколько у меня обращение было письменно, но когда последний раз я обращался к нему письменно лично на прием, он мне рассказал, иди, говорит, жалуйся на меня прокурору. Где раньше, когда я к нему обращался, сидел его этот брат, младший брат. Шабанов, Али Асаб Гаджиевич, да, первым замом он работал там. Он когда заходит в Шабанов. Районной администрации, прокуратуре, Следственном комитете, райсуде, везде у них семейные поделки. Раньше это в районе, хоть мы это самый город тоже. Везде свои семейные поделки. Тогда таких ситуаций получается на сегодняшний день. Основной страдают простые люди. А глава администрации вместо того, чтобы решить проблемы людей, а он их заставляет, иди ходите, жалуйтесь, куда хотите идите. Он заявляет, что, мол, он сильный человек, он себя считает императором. Против его равных Кизилёрте нет. Товарищ Васильев, вам необходимо обратить внимание именно это Шабанов. Шабанов должен быть устранен с работы здесь, раз. Привлечен уголовной ответственности, 2. И кроме того, здесь надо коренным образом провести кадровую реформу. Во всех структурах. Во всех районах Кизилёрте у вас сплошной хаос. Разбазарен земельный фонд. СПК ворует земельный фонд, разбазарен глава администрации у вас. Жирнеет как барсуки, а народ страдает. А народ доходит до международного уровня. Тогда надо будет спросить у Василия, для чего вы приехали сюда? Вы же народные доверие оправдываете. Надо тогда, мне придется в отношении Василия из Дуна подать материал в суд. А их привлечение в уголовную ответственность за халатное исполнение функциональной обязанности. Или же они должны добровольно уйти, или же они должны навести порядок в республике.
У меня два предложения. А сегодняшний день отношение их общественным день очень плохое. Вот это что я могу сказать. Вот что говорит вот эта пресса, журналисты республики, это сплошной обман. Они хвалят кукушка петуха, петуха кукушка. Так работать нельзя. Он сам тоже говорит, пусть работает на благо людей. Если нет, то мы должны его судить. Он должен быть привлечен в уголовную ответственность. За халатное исполнение служебных обязанностей он должен быть привлечен в уголовную ответственность. Сдунув то, что его это жаргон высокомерность не нужно. А для чего? Вот результативно Сдунув. Он все-таки глава, председатель правительства. И куда смотрят твои заместители? За что они получают от государства такие льготы права? Где у тебя проверяющий орган? Какие отчеты выдает правительство России? А Медведев куда смотрит? Вот такая хаос. Это 21 век. Здесь народ умный. Если они думают, что в Дагестане люди не разбираются в законе, они очень хорошо разбираются. Нам нужно жить достойно. Или создать достойную жизнь. Если не можешь достойно жить, давай тогда возьмите куда-нибудь, объедините. Или с Турцией, или с Грузией, или другие, кто может управлять на Дагестане. Больше выход нет. Вам спасибо, удачи, благополучия, успех. Желаю вам все хорошего, Новый год, чтобы у вас удача получилась. Вам тоже спасибо. До свидания. Без изменения habe Joe kaset disk köze без изменения habe диски Бостон, сейчас Бостон кусок кодоклен. Фактически после этого я поеду в Москву. Администрация президента совершил дисвор. Ничего, сохраняй, все выключи. Она записывает. Анжи, хочешь, нет проблем в На флешке будешь выгадать? Анжи, На память. Я флешку не удалил. Да, без собой,